Виски. Ты простудился? Ах ты, Господи! Или шерсти наглотался? Ну, рассказывай. Вот. Хочешь манго? Виски. Ну. Ах ты, Господи! Ох ты, боже! Ох ты, боже мой! Только не на постель. Как маленький ребенок кашляет. Ну, что, порядок? Все, откашлялся? О ты, боже! О ты, боже! О ты! Все, хватит, давай мы его скинем лучше на пол.